это видео начинается из того, что к нам забрался какой-то больной на голову человек и начал дергать за ручки, стукать нам в дверь. Это было вчера, позавчера, 3 дня назад, 2 дня назад. Мы заселились в номер, и эти все стуканья, гупанья начались. Мы перепугались. На моем канале есть уже некоторые вырезки этого видео, что к нам кто-то приходил, стукал, уже 2 видео. И сегодня мы будем проверять, будем ждать, пока кто-то придет, опять начнет стукать, гупать, и мы будем проверять, кто это на самом деле к нам приходил. Мы сейчас включим телевизор, будем сидеть, будем ждать, пока кто-то придет к нам, а потом мы включим камеру. Пошли, бегом. Там кто-то есть? Нікого. А, подивись. Що виходимо? Давай вийдемо. Давай поки що подивимося. Кто там? Блин, я сейчас честно без шуток бачив там 2 глаза. Блин, мені стрьомно. Білі 2 глаза. І вони були високо. Жди, там хоч глазок закритий. Да. Давай ти перший. Ну, не знаю. Блин, капец. Что я посмотрю? Что? Никого нема. Идем, сходим, посмотрим, и если никого нету, то сходим на улицу. Шо? Я сейчас реально покажу, что там 2 глаза, только ты первый. Давай. Там 2 глаза было. Там никого нету. А за дверью подивись. Нету. Пошли, бегом. Заходи. Не было, Денис. Да там были 2 глаза, иди посмотри. Еще раз. Если ты мне показалось. Тільки що щось упало, я почула. А как эти 2 глаза могли дергать ручку, если это человек какой-то делал? Так може, то чоловік стояв і за темноти тільки глаза побачив. І за спишки побачив тільки глаза. Я не знаю. Ну что, идем смотреть? А? Я даже не знаю. Я в шоке. Идем. Капец. Пошли. Возле двери бачу. Там нету 2 глаза, тебе показалось. Я бачив. Я своими глазами бачу. Закрой. Короче, мы это снимем завтра, потому что уже поздно. Уже почти час ночи. И вторая часть будет завтра. Завтра, скорее всего, кто-то опять придет, потому что каждый день к нам приходит кто-то за ручку дергает. Послезавтра мы смотрели даже на камерах, никого ночи нету. Но свет горит, там кто-то был. Может, кто-то удаляет видео или что. Так завтра мы доснимем это видео. А сейчас я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал и следите за моими всеми видео. Всем пока.